считай. Ну, давай. Нужно подольше считать, например, там до 20. Да. Будет хорошо. Дайте, это мне. Знаєш, коли? Все? Я уже знаю, где я. И стоп. Раз, два, три, четыре, пять, я тебя найду! Да, давай, теперь я буду считать, а ты будешь прятаться. Смотри, бежишь в любую сторону, только недалеко, хорошо? Все, я пошла к твоему дереву. Все? Я иду искать. Дима, ты где? Дима. Ты где? Дима. Я тебя вижу. Папа, кто сейчас считает? Ты. Ты кто будешь считать? Дима? Я уже сказала, папа не сказал. Ну только 2 раза. А потом папа с тобой 2 раза, да? Давай, пойдем. Раз. Нет, идем, возвращаемся туда. К нашему дереву. Там. Дивіться, Сумки, да, из-за этого и надо возвращаться. Вот рядом. Хорошо.
Молодец. Сейчас я найду такое место, там, где ты меня не найдешь. Два, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11, 12, 10, 9, вот отсюда. Сейчас я тебя найду. А где она? Ты же крапива. Ты где? Вот где она? Ау. Папа, ты где ты не нашел? Папа постановил. Пошел туда по кустам, по этим каким-то кофеваркам. Хорошо, я пошла тогда читать. Да. Раз, два. Два. Ты все? Все? Иду искать. Так. Дима. Где вы здесь? Ага, а я тебя нашла. А я тебя нашла. Туки-туки Дима. Что это было? Так. Читай.
так посматривать. Нет! Еще нет! Я нашла, я так думаю, хотела тебя так зацепить.